Вот я вскрыл свой радиатор, прошамбулил каждый сотый. Она у меня постояла, высохла, и вот спустя пару дней еще высохло всякие вот стружки. Ну, ребята, ну это ни в жизни не вымыть никакими кислотами, потому что же у меня все. Тоже просто окаменелости какие-то. Вон. Никакой кислоты это не вымыть. Вообще. Осталось теперь собрать его обратно.